Там вообще-то холодно. Ой, вообще выходить не хотелось. Ну, сейчас вроде солнышко. Газка вышел. И дождик еще сегодня обещают. Что, падает? Что-то упало. Начала сегодня заниматься навесом. Тут как раз дождик моросит. Полдня сегодня проскитались. Было собрание в нашем СНТ. Крики-крики. Пока покричали, все разобрались. Ой, сколько ж людей чудных. Ну вот и сейчас хочу заняться. Потихонечку травку выкапываю. Ой, ну травку выдергиваю. Здесь сейчас выкопаю. Вот так. И туда, и туда. И здесь песка буду сыпать. Ну вот если сейчас дождь не разойдется. Ну и заодно здесь хочу вкопать ленту, чтобы дождь сюда не лил. И чтобы полностью вот так замульчировать здесь спирею. Ну, копаюсь пока, если дождь не ливанет. Вот только вывезла, мусор вывезла, ну, вынесла столы, траву убрала. И уже, смотрите, как чище все кажется. А на самом деле до чистоты тут еще ого-го. Хочу расстелить материал, ну, насколько хватит. Вот так. И вот сюда, ну, сколько хватит. Если здесь будет травы немножко расти, ну, ничего страшного. Ну, и материал вдобавок есть, что не постелить. Ну, сколько успею сегодня. Тут что-то дождик собирается, никак не соберется. Только подумала сегодня зажечь кострище-то. И дождь какой-то. Еще похожу до темноты, может быть, еще и пройдет. Мелкий дождик. Зато яблоки, ой, наливаются. Пишет. Ведь застрял. Где-то за можжевельником потерялся. А, вон. Гася, иди сюда. Все бегает, гавкает. А соседи вон вообще под дождем косит. Идет, идет. Идет, идет. Гавкать нельзя. Да вроде и кончился дождик-то. Гаса, а ты чего бегал? В этом году мне как-то особенно сильно нравятся гортензии. Вроде бы и поздно зацвели. За некоторые я вообще переживала, что не зацветут. А вот ничего. Так. Барбарис. И этот за мной. Тёп-тёп. Лаймлайт. Фантом. Ой, а там кострище домовище устроили. Ну, тогда мы тоже. Да, Газ? Устроим? Костер небольшой сделаем сейчас. Так, а что я тут сделала? Я сняла оставшуюся плитку. Ну, ту, которая старая. Вот получилось. Ну, вот так, вот эти по 3 штучки потом еще сниму. Разложила сетки. Ну, а завтра уже начну песок засыпать и выкладывать. Плитки же еще не хватит, потому что везли опять своим ходом. Ну, сколько могли на машине увезти. Поэтому так.
Ну что, пойдем за горелкой. Будем костер разводить. Идите. Буф. Нельзя гавкать. Да ты же не тебе. Ой. Поперхнулся. Ну вот. Все равно ничего не получилось. Ну ладно, в следующий раз. Очень жаль. Ну, раз с костром ничего не получилось, пройду по лесочку. Дождик мелкий. И под березами вполне себе нормально. Так, ну все, Мишка убрал. Естественно, Мишка убрал свою палатку. Вернулся к родителям. Хочу все-таки, почему я еще костер развела, вернее, почему я хотела развести костер, чтобы все-таки убрать эту жимолость. Совсем мне не хочется лечить. Какая-то, ну, слишком жуткая. А потом мы, как оказалось, и не любители этой жимолости. Поэтому, наверное, я ее уберу, конечно. А под сосной даже еще лучше, чем под березами. Давно не любовалась на композицию. Телефон высветляет. А вживую, это сейчас так даже немножечко пасмурно, темновато. И вообще даже лучше смотрится, чем на высветленном телефоне. Зато под дождем, смотрите, какая красивая площадка. Камень намокает, темнеет и нарядно. Ну, только под столиком. Только под столиком не темнеет. Но если сильный ливень, то там тоже. Красота. А я собираю ведерки, потому что сегодня на ночь надо замочить суперфосфат, кажется. Сейчас приду, прочитаю. Ну, в общем, сейчас вторая волна удобрения. Как раз 27 число. Завтра начну удобрять все по второму разу. И заодно потом пройдусь от белокрылки клубнику. И, в общем-то, можно уже морковку, свеклу, наверное, снять. И, наконец-то, посадить клубнику. Она у меня, бедолага, здесь стоит уже месяц. Даже соседи говорят, мы в отпуск уезжали, она стояла. Вернулись, она все стоит. Ну и вот стоит, нормально. Буду ее делить, и помидор просвечивается. Оранжас. Помидор оранжас. Потихоньку прикапываю, ну не под дождем, понятно. Потихоньку прикапываю на зиму растюшки. Вон уже сколько. Меня прям поражает, как хорошо у меня в этом году почеренковался пузыреплодник желтенький этот. Название не знаю. Так хорошо, такой пышный. Так вот это не его. Ой. Красавчик. Как будто и не просыпался. И дальше храпеть. А я вязать начала. Ну, пока медленно движется. Ну и какая-то она, мне кажется, большая будет. Веревка вот эта намного толще той веревочки серой, которая у меня в бане. Ну, посмотрим, что получится. Ну, вот еще даже половинки нет. Салфетки, я имею в виду. А вот клубочек уже остался меньше половины. У меня, конечно, 2 клубочка, но тогда получится только 1. Ладно, посмотрим, свяжем и посмотрим. Сейчас как раз темнеть стало раньше. Дома делать нечего. Ну, будем вязать потихоньку. Под Гаскин храп. Спокойно.
спокойной ночи.